Виды и сорта ибериса для выращивания в саду. 3 марта 2019 года среди неприхотливых цветущих растений стоит выделить иберис, пушистые кустики, сплошь покрытые ароматными цветочками. Виды и сорта ибериса настолько разнообразны, что для каждого садовода найдется свой любимый цветок. Так, в южной полосе хорошо себя чувствуют теплолюбивые однолетние иберисы. А для жителей более холодных регионов подойдут морозостойкие многолетники. Виды и сорта ибериса существуют однолетние и многолетние виды растения. Наиболее ярко раскрывает свое цветение однолетний иберис. Хотя срок его жизни и ограничивается одним сезоном, цветет он значительно дольше своих родственников-многолетников. Однолетние иберисы более требовательны к теплу. Сажать их можно сразу на клумбу в конце апреля. А чтобы цветение длилось еще больше по мере отцветания, нужно срезать соцветие. Многолетние сорта, хотя цветут и несколько менее длительно, но зато хорошо зимуют в наших условиях. А еще у них очень интересные листочки, первая пара длиннее следующей. Зацветают на второй год после посева в грунт. Однолетние сорта ибериса чаще всего в саду выращивают такие однолетние ибериса, зонтичные. Высота кустика не превышает 40 см, соцветия собраны в небольшой плотный зонтик. Известные сорта альбида с белыми цветками, дунити с пурпурными зонтиками. Горький. Куст высотой 30-40 см с ветвящимися стеблями. Цветет в основном белыми корончатыми цветками, собранными в крупное, слегка вытянутое, соцветие корзинку. Сорта айсберг, импресс. Популярные многолетние иберисы из многолетников на альпийских горках и в ракариях выращивают такие сорта ибериса, вечно зеленый. Пышные кустики с вытянутыми листочками остаются зелеными круглый год. Отличается обильным цветением, цветки мелкие, но сгруппированы в плотные зонтичные соцветия. Окраска в основном белая, но есть гибриды с голубым или розовым оттенком. Сорта Дана, Литл Джем, Финдель, Глимакес, Сноуфлейк. Гибралтарский. Компактные кустики высотой до 25 см с крупными пышными соцветиями. Окраска розовая или сиреневая, но чаще всего сначала белая, а затем переходит в цветной оттенок. Самый популярный сорт – кандитофт, соцветие которого похоже на георгины. Крымский. Карликовый куст высотой не более 10 см с серо-зелеными листиками, покрытыми легким пушком. Еще одна особенность сорта в том, что бутоны окрашены в лиловый цвет. Когда же они распускаются, цветки становятся белоснежными. Скалистый, вечно зеленый компактный куст ростом до 15 см, покрытый белым облаком пышных соцветий. Сорта Том-Тумб Пугмия. Как видно, сортовая разновидность ибериса достаточно многообразна. Но объединяет их один неоспоримый факт – пышное, обильное и завораживающее цветение. Как будто кто-то расстелил под ногами белый ковер. Так что обязательно посадите в саду хотя бы один сорт. Видеообзор лучших сортов ибериса, вида и сорта ибериса. Существуют однолетние и многолетние виды растения. Наиболее ярко раскрывает свое цветение однолетний иберис. Хотя срок его жизни и ограничивается одним сезоном, цветет он значительно дольше своих родственников-многолетников. Однолетние иберисы более требовательны к теплу. Сажать их можно сразу на клумбу в конце апреля. А чтобы цветение длилось еще больше по мере отцветания, нужно срезать соцветие. Многолетние сорта, хотя цветут и несколько менее длительно, но зато хорошо зимуют в наших условиях. А еще у них очень интересные листочки, первая пара длиннее следующей. Зацветают на второй год после посева в грунт. Однолетние сорта ибериса чаще всего в саду выращивают такие однолетние ибериса, зонтичные. Высота кустика не превышает 40 см, соцветия собраны в небольшой плотный зонтик. Известные сорта альбида с белыми цветками, дунити с пурпурными зонтиками. Горький. Куст высотой 30-40 см с ветвящимися стеблями. Цветет в основном белыми корончатыми цветками, собранными в крупное, слегка вытянутое, соцветие корзинку. Сорта айсберг, импресс. Популярные многолетние иберисы из многолетников на альпийских горках и в ракариях выращивают такие сорта ибериса, вечно зеленый. Пышные кустики с вытянутыми листочками остаются зелеными круглый год. Отличается обильным цветением, цветки мелкие, но сгруппированы в плотные зонтичные соцветия. Окраска в основном белая, но есть гибриды с голубым или розовым оттенком.
сорта Дана, Little Gem, Финдель, Глимакес, Snowflake. Гибралтарский. Компактные кустики высотой до 25 см с крупными пышными соцветиями. Окраска розовая или сиреневая, но чаще всего сначала белая, а затем переходит в цветной оттенок. Самый популярный сорт – кандитофт, соцветия которого похожи на георгины. Крымский. Карликовый куст высотой не более 10 см с серо-зелеными листиками, покрытыми легким пушком. Еще одна особенность сорта в том, что бутоны окрашены в лиловый цвет. Когда же они распускаются, цветки становятся белоснежными. Скалистый, вечно зеленый компактный куст ростом до 15 см, покрытый белым облаком пышных соцветий. Сорта Tomtum Pugmea. Как видно, сортовая разновидность ибериса достаточно многообразна. Но объединяет их один неоспоримый факт – пышное, обильное и завораживающее цветение. Как будто кто-то расстелил под ногами белый ковер. Так что обязательно посадите в саду хотя бы один сорт. Видеообзор лучших сортов ибериса.